вы откуда? из Испании а я из Украины ну хорошо а, а вы сколько там в Испании? Ну, в Европе 32 года в Испании 25 а, а сам кто? русский или украинец? Рушки. русский а что думаете о событиях в Испании? как вы жители Испании, о событиях, которые происходят между Украиной и Россией. Ваш. А то чем здесь то, что я житель? Я же не испанец, <свистит> я житель Испании, я же иммигрант. А что <свистит> я думаю на происходящее? Да ничего не думаю. Закономерная неизбежность, вот и все. А, закономерность неизбежна. Конечно. Значит, а почему вы, вот, например, живете в Европе, а вы же Российская Федерация воюет с Европой? Вы в Европе живете. Россия, Российская Федерация, прежде не воюет с Европой, во-вторых, я никогда не был гражданином Российской Федерации. А гражданин кого вы есть? Чего вы Сейчас я гражданин и поданный королевству Испании. А, Испания. Слушайте, а вот, вот хочу спросить, вот я вот это ж по, по телевидению российскому вот смотрю постоянно, что Россия говорит, это ж угроза НАТО, и мы если покажем на Испанию, Францию ядерными боеволоками, плюс Германию, Соловьев даже по-немецки начал говорить, знаете, вот это угроза. А вот, вот хочу вот как бы, значит, а если вот Россия ну, на, на, ну, в Украине нападет на Испанию, вот мне интересно, вот, за кого вы возьмете оружие? Либо за Испанию, либо за Российскую Федерацию? Ну, давайте, скажем, что например, Россия на Испанию, никогда не нападет. Ну, давайте мы представим, Это что дело. Россия... Вы знаете, я вот. как-то не думал, что Россия нападет на Украину. все-таки такие, как бы говорят, братья, братья туда-сюда, значит... Это уже ну, в мире все бывает. Немножко, послушайте, там немножко другое. Причем здесь... То, что происходит, имеет свою подноводную историческую. А, ну, я же понял, что подводную историческую. Э, Все-таки я... Ну, вас, я как бы в мире фантастики. Все-таки за кого вы возьмете оружие? Э, будете сражаться? Либо за Испанию, либо за Россию? М -м -м. Не могу ответить на этот а вопрос. А что? Потому что не пребываю в этих обстоятельствах, не могу их представить. А можно теперь вот такой вопрос спросить: а вы поддерживаете сейчас Россию или Украину? Для меня Украина вообще не существует. Я понял, не существует. И, и, гипер, этот, гипер... Да, и этот вопрос, послушайте, я вам говорю, дайте мне ага, сказать ну, ага, до конца. Ага. Послушайте, и дело не в том, что сейчас вопрос не в России или в Украине. Ведь не вопрос, э, да? Россия не воюет с Украиной. Не воюет, Россия да. воюет с да, 52 страны, которые помогают. Если вы хотите 53. знать мнение, послушайте, да, ну пусть будет 53. Просто я вам, чтобы вы знали, вся западная Европа против Украины. Понимаете? Вся Западная Европа. Против. Да, против ага. Украины. Поверьте мне, если вы слышали. То, что говорят испанцы, например, ага. вас, бы это, вас бы это очень сильно разочаровало. Разочаровал, я... Потому что, да, потому что раньше это было, ну, может быть, сожаление, жалость ага. какая-то, да. Ага. Но сейчас это больше, конечно, презрение. презрение вот так да? вот. Да. И поверьте, отношения не очень хорошие, тем более как украинцы себя здесь проявляют. Опять же, вопросы, да элементарно, едет на машине за 100 тысяч евро, испанец спрашивает, какого хрена я ему помогаю, понимаете? Вот вопрос этот задайте тем, которые приехали сюда, за кого они? Ну это же единичные, а вот тут ты знаешь, как раз... Слушайте, тысячи подожди, подожди, вот тут, я понял, вот смотри... Тут с Испании тоже мне вот говорят и пишут, брешешь, и говорят тебе передать, и, и говорят тебе передать привет. Хорошо. Почему брешешь? А в чем брешешь? может им кто-то, я понял, может им кто-то что-то и рассказывает там. Может но быть, каких-то личных. Но я-то слышу, я, это слышу От, многих. я это... это слышу от многих. не только тебе... в Испании, я это слышу во всей Европе, нет, включая нет, Англию. Я ж тебе, ну, ну, насчет Англии, давай насчет Англии. В Англии дочь у меня живет. А в Испании вот здесь друг и, друг, и оказывается, он тебя знает. Прекрасно. Он говорит, что, вот, значит, он живет тоже 24 года в Испании. И говорит, что скоро он придет к тебе в гость. окей, okay, добро. Да нет, я ж тебе серьезно говорю. Да, я понял, да я вот понял. Ты, понял ты, ты, у меня, ты у меня сейчас в прямом эфире. Да, это замечательно. Да, вот Пусть как раз замечательно. Вот поспо... А вот хочу тебя спросить, вот как ты думаешь, я тебя не зря спросил, если нападет Российская Федерация на Испанию, за кого ты возьмешь оружие? За, э, аж э, напасть она, аж как бы Российская Федерация должна Конечно, победить я Украину. Я подожди, подожди, я не прошу, подожди, я не, подожди победить, мне не спеши. Сначала как бы должна победить Украину, а потом возьмется до Испании. Вот за кого ты возьмешь наше оружие? За испанца, либо за, за Российскую Россия Федерацию? Не будет нападать на Европу. Я тебя спрашиваю, ты не говори. Россия на Европу нападать я не будет. Я что вот где-то слышал от Путина, что он говорит, что вы, как же я могу нападать. Слушай, слушай здесь Путин? Слушай, нет, Путин говорил, смысл, что он Россия, на Украину, не он говорил, что он на Украину не нападет. Когда куда пошел?